есть я логику понимаю Инстаграма. Вот, например, про YouTube мне было очень интересно послушать, потому что там я вообще полный ноль. Вот, про Инстаграм. На сегодняшний день, куда встать? Всем поздно. На сегодняшний день количество подписчиков 11 тысяч. Я не скажу, что это много, то есть есть очень крупные блоги, которые, блогерство — это профессия. Некоторые люди зарабатывают на этом, то есть они полностью обеспечивают свою семью только вот благодаря одному аккаунту. В моем случае так случилось, тавтология, так случилось, что 2 года назад я пришла в компанию, в которой Инстаграм был одним из инструментов. Так вот, я расскажу основные функции, которые для меня важны. Первая, наверное, самая такая... Слышно, да, Мария? Самая главная функция – это социальная. То есть это же социальная сеть. И основная функция – это общение. Для меня, например, Инстаграм – это уникальная возможность иметь связь с теми людьми, с которыми физически рядом не могу находиться. То есть, например, есть одноклассники, одногруппники, с которыми мы просто физически не можем каждый день общаться. А вот в сети Инстаграм они могут узнать, как у меня дела, как я могу узнать, как у них дела. То есть это вот такая одна из возможностей. Вторая, то есть, что еще в Инстаграме я делаю? Я черпаю вдохновение. То есть там реально очень много аккаунтов, которые навевают на мысли. То есть я беру примеры. Когда, например, спрашивают, что фотать, что писать, иногда бывает полезно просто посмотреть на кого-то, вдохновиться и не то чтобы своровать идею, а просто понять, вот так вот можно, оказывается. И информационные, конечно, то есть полезные блоги про здоровье, про спорт, про питание, про уход за детьми, про макияж, про множество тем. То есть познавательная тоже, одна из функций. И самое главное, нет, не самое главное, но одна из самых главных, это бизнес-платформа. Я считаю, что на сегодняшний день любой предприниматель, то есть любой человек, который что-то продвигает в реальном формате, он должен иметь аккаунт в Инстаграме, потому что сейчас, например, я не могу записаться к человеку, который занимается ногтями или волосами, если у него нет странички в соцсетях. То есть мне нужно посмотреть на его работы, может быть, даже как-то его узнать через соцсети, потому что личность тоже проскальзывает, даже в рабочих профилях. Сейчас, мне кажется, кафешки, шоурумы, люди из сферы бьюти-индустрии, все да, не в обиду сказано, сейчас у нас нет, телевизионщиков. Мне кажется, реклама, наружная реклама по телевидению уже не так актуальна. Я, конечно, по себе сужу, но мне так кажется, да. Разделились, традиционные СМИ, они все равно хотят сохранить себя на рынке и бьются за это, то есть всеми возможностями. Мне кажется, просто пытаются развиваться. Есть возрастные ограничения. Телевидение это нет, имеется в виду, телевидение это определенный возраст, да, постарше немножечко. Допустим, Инстаграм, соцсети и каждый, ВКонтакте это помоложе возраст, да, Одноклассники это постарше, а Инстаграм это возрастной, но там возраста они разные, но кто там? Дело в том, что там более активные люди. И все. То есть есть разные моменты, кто вам нужен, нужно знать. Меня, например, спрашивают, а как ВКонтакте развиваться? А я не знаю, потому что я знаю, как развивать Инстаграм, и просто все тексты я делаю репост на Контакт. То есть и таким образом у меня Контакт тоже развивается. То есть у меня всего лишь 2 соцсети, больше никакие не использую. Наверное, к сожалению моему, то есть не Facebook, не Одноклассники, но, наверное, когда-нибудь подойдет для этого. 2 года назад я начинала вести свою страничку, там было 50 подписчиков. То есть половина из них это какие-то магазины, какие-то накрутки, а остальные это какие-то мои знакомые. И вот за 2 года, получается, до 11 тысяч раскрутилось. Сейчас расскажу, смотрите, никаких денег я вообще не платила, я не вкладывалась в этот инструмент. Есть алгоритмы, как и везде, да, наверное, и просто регулярные действия. В Инстаграме очень важна картинка и текст.
регулярно, то вот, пожалуйста, да, ну, каждый может так начать. Просто, ну, большинство не относится же к этому серьезно. Ну, что такое соцсети? Сегодня я поведу, потом следующий там пост выложу через год, например. А я это делаю каждый день. То есть, и первое время я относилась к этому как к работе, ну, потому что это являлось частью ее. Было тяжеловато, потому что, представляете, у меня 2 маленьких ребенка, я сижу в 4 стенах, я не знаю, что фотографировать, я не знаю, о чем писать. Просто это практика. Когда ты понимаешь, для чего это тебе нужно, ты это делаешь, а сейчас это, наверное, уже в привычку вошло, и нет сложности в этом. Ну, то есть ты просто делаешь, потому что уже нравится, потому что из рабочего инструмента перешло в более такой личный, комфортный, и я сейчас, ну, то есть, если у меня связи нет, а у меня сейчас связи нет, мне немножечко как-то, ну, некомфортно мне. Вот, если есть вопросы... Зарабатываешь на аккаунте? Смотрите, я зарабатываю, ну то есть это инструмент. Люди узнают про меня, то есть у меня есть входящий поток клиентов, входящий поток людей, желающих зарабатывать вместе со мной. Но еще есть тоже монетизированные способы, то есть, например, магазины, одежды, там, какие-то кафешки, какие-то услуги. Мы можем с ними работать либо по бартеру, либо ну, вот, на основе вот, денежной. Хорошо, тогда у меня конкретный вопрос. Допустим, чтобы разместить какую-то фотографию или пару фотографий у вас в аккаунте, сколько это будет стоить? Ну, смотрите, я вообще за то, чтобы страничка была как можно честная, ну, то есть искренняя. И если, например, мне поступает предложение там, прорекламировать какое-нибудь средство по уходу за лицом, ну, там, какой-нибудь крем, я, скорее всего, откажусь, потому что в моей компании есть те средства, о которых я и так рассказываю, то есть, ну, я на этом зарабатываю. А если мне предложат шоурум пофотаться в их одежде и, там, ну, может заплатить за это, то, конечно, я расскажу, если мне понравится одежда, если она хорошая, качественная. То есть я с подписчиками делюсь только тем, что ну, актуально для меня и что мне нравится. Вот это честно, я считаю. У меня такой вопрос, с чего начать, если, например, я хочу продавать какие-то определенные услуги свои, да? С чего мне начать, чтобы активно развивать свой Инстаграм и просто начать? Да? У тебя же нормальный аккаунт. Если я вообще, сейчас у меня не было Инстаграма, у меня есть какие-то определенные навыки, и мне говорят, тебе надо завести Инстаграм, тогда у тебя будет вообще же есть сейчас профессия СММ, продвижение, то есть это прям реально профессия, и есть у нас в Абакане девочка, которая этим занимается, она, ну, как бы зарабатывает на этом. То есть если ты сама не хочешь заморачиваться, то можно обратиться вот к услугам человека-профессионала. Если ты хочешь сама заморачиваться, то придется заморачиваться. Какие советы дать? Ну, то есть все равно какие-то знания можно подчеркнуть в гугле. То есть просто забиваешь, как начать, там, как делать красиво. Ну, ты фотограф, у тебя нет с этим проблем. Я спрашиваю, например, как человек, который вообще ничего не знает в Инстаграме. Как Ну, пример. вот как я, да, например. Я не умела фотографировать, у меня был плохой телефон. И все фотографии, которые я делаю в соцсети, это только на телефон. Ну, то есть надо хороший телефон, если, допустим, ну, либо какой-нибудь вот аппарат. Конкретно продвижением, если Ну, хотите потому что картинка важна. Никто не будет читать текст, если некрасиво. Ну, то есть цепляет всегда, ну, визуально. Сначала люди смотрят фотографии, Да, конечно, потом только да. текст начинают читать. А То есть если у вас шикарный текст, фотография вы очень умный, некрасивая, то значит текст не будут читать. Вы очень хорошо пишете, но если вы плохо фотографируете, там, или, не знаю, фотография просто ужасная, то, скорее всего, никто даже не обратит на этот текст внимания. Сколько постов делать в день продуктивно и в какое время? Есть такой момент, бизнес-аккаунт можно подключить к своему инстаграму. Это делается через Facebook. Можно просто загуглить, вот, как сделать бизнес-аккаунт. Он позволяет смотреть статистику, то есть ты будешь понимать, ты смотришь на свою страничку, ты будешь понимать, какое время у тебя именно для твоей аудитории продуктивное. Ну, в основном у всех одинаково. Вечером в 9 часов. Это вот прям самый такой просмотр. Я делаю как минимум 3 поста. Изначально, когда я только ну, вот начала этим всем заниматься, мне дали материал, ну, как надо делать, 5-7 в день. Конечно же, был страх того, что вообще нужно делать, а не буду ли я надоедать своему окружению.
Ну, как казалось, нет. Потому что люди же подписаны на большое количество людей, и если ты будешь писать 7 постов в день, а у человека в подписках там 100, 200, вот эти 7 постов, они просто растворятся. Ну, как бы, Главное, чтобы промежуток во времени. да, конечно, нет смысла через 20 минут выкладывать. 2-3 часа промежуток может быть, если хотите сильно быстро раскрутиться. Но по 1-2 поста, я думаю, нет смысла. То есть это будет очень-очень долго. Вообще есть еще реклама, как она называется, подскажите? Продвигать, которая кнопочка. Таргетированная реклама, да. То есть я нет, ни разу. То есть я вообще ни разу денег не вкладывала в Инстаграм. Все, ну вот как-то само выросло. Вообще можно, но только в том случае, если у вас уже красивая обертка и хорошие тексты. Только в том случае. Ну, допустим, мне вот телефон нужен, так как есть ли какие-то приложения, которыми ты пользуешься, какие-то Самое главное простейшие, правило- бесплатные? Вот так вот протереть камеру, это самое главное. И дневной свет. Все, что вечером происходит, это уже не входит в контент. Ну, то есть нельзя. Фотки будут получаться такие с шумами, размытые, ну, не надо так делать. То есть качественные фото можно делать, в принципе, на любой телефон. Но я сейчас буду опять пропагандировать телефоны, потому что так всегда делаю. Ну, реально, у них самое хорошее качество фотографии. Неважно, сколько пикселей на телефоне, даже вот в шестерке очень хорошая камера. Это тоже хорошая. Нет, правда. У меня даже есть девочка, у нее 4S iPhone, и она делает крутые кадры. Но это все зависит, опять же, от умения. Да. Можно, конечно, купить себе и 10. Ну да, видение картинки, да. То есть можно купить 10 и делать ужасные фотографии. Правда. Поэтому, если телефон сейчас не очень, можно на нем просто практиковаться, а потом придет понимание, что вот хочется лучше. Вот у меня так было. Ну, какие приложения ты можешь? Приложения. Сейчас перечислю, какими я пользуюсь. Самое такое главное — это Высоко. Это приложение для фильтров. То есть фильтр нам дает одностильность профиля. То есть если мы будем обрабатывать фотографии в одном фильтре, то будет примерно ну, такая вот приятная глазу картинка, да, ну, целостная. То есть, если- То есть я смотрела твои статьи, мне очень нравится, как мужу твоего, замечательно. Это на самом деле интересно, я знаю, что вы занимаетесь, просто смотришь, действительно, у вас все в одном фоне. А ты листала вниз? Самый низ, да. Так ужасно, да? Вот так у всех начинается. У меня сейчас... Ну, это нормально. Динамику зато можно проследить вот таким образом. То есть Высоко здесь фильтры. Что касается фильтров, ну, тут сами выбираете. Кто-то любит теплые оттенки фотографий, кто-то холодные. Я вот буквально полгода назад перешла на теплые. Ну, мне пока так комфортно. То есть я беру фотографию, в зависимости от какого она светлая. Нет, конечно, исходник очень важен. То есть, если мы сделали фотографии ночью, то вспышкой, это не да, если мы берем хороший исходник и ну, на все фотографии накладываем один фильтр, то будет... Видите, тут очень много нюансов. Я сейчас все не смогу рассказать, но тем не менее. Фильтров много, на самом деле можно купить. Опять же, забиваем в поисковике Инстаграма купить фильтры дешево, за 150 рублей можно купить. Потому что сам Высоко дает очень мало бесплатных фильтров. Потом есть такое приложение, как Snapseed. На самом деле им очень редко пользуюсь, оно дает хорошую цветокоррекцию. Мы можем саму фотографию отбелить, либо затемнить, ну, в зависимости от необходимости. Мы можем там ее выровнять, например, или если горизонт завален, если, например, полуоборота хочется довернуть человека. Ну, то есть иногда так бывает, что тебя фотографируют не так, как тебе надо. Мы можем это все здесь исправить. Что здесь еще есть? Мы можем людей убирать или всякий мусор на фотографии. Ну, тоже так бывает иногда. Ну, если мешается, если не подходит. Ну, например, вы сделали фотографию, вот архитектура, вот вы стоите, все красиво, вот вы и архитектура. И вот маленькие люди там ходят, ну, то есть они вроде как, они маленьких не видно, но они не вписываются в кадр, их можно вот просто замазать. Что еще там? Я знаете, как хорошо знаю. Школа Лары, ученица Это Лары. приложение платное. То есть вот эти два бесплатных, это платное, стоит 30 рублей, но оно того стоит, правда. Что В там месяц можно делать? или вообще? 300 рублей в месяц или... просто все. Это приложение я использую для селфи. То есть у нас же
у девочек иногда бывают проблемы. То есть мы, когда фотографируем себя, нам кажется, что что-то не то. То есть мы в зеркале видим одно, а на фотографии другое. Это нормально. У нас камера, она широкоугольная, она может лицо укрупнять. Или там, ну, если там всякие прыщи вылезли. То есть это все можно здесь замазать. Можно там лицо подкорректировать в плане, ну, там, скулы себе вернуть, как мы себя видим. Ну, здесь аккуратнее. То есть можно и талию вот такую сделать, но не нужно это делать, потому что все-таки это же... Короче, это же видно. Да, да. Представляете, человек вас увидит в жизни, это Семья. не то. Главное не переборщить. Ну да. Что еще здесь? Ну и все, в принципе. Я вообще за то, чтобы обработка была минимальной. Ну, то есть мы фотографию обрабатываем только для того, чтобы она была красивой. Мы ее никак не должны изменить. Она должна быть естественной. Не должно быть всех вот этих вот мультяшных... То есть явных Конечно. Например, можно подчеркнуть... Да, можно подчеркнуть детали. Я не люблю, когда фарфоровая кожа совсем, вот прям видно, да, что ее замазали, она прям замылена. Люблю, когда вот все естественно. Когда, например, здесь есть такая кисточка детали, можно выделить там бровки, там, глазки, но когда выделяют весь глаз, это очень видно, он прям светится, это некрасиво. Ну, то есть тут просто практика нужна, ну, любой человек, который поможет. Например, я вот настроила свой контент, да, у меня хорошие фотки, текст там познавательный, да, и какие есть эффективные способы продвижения своего аккаунта? Ну, например, у меня там подписаны там 100 человек, которые меня знают. У меня все хорошо, только вот как найти свою аудиторию и продвинуть. Ну, способы бесплатные, да, способы? Неважно, Я главное эффективные. платными не пользовалась, я думаю, что они эффективны. Да, но это, наверное, больше относится к каким-то вот компаниям там. Ну да. Бесплатно что относится? Это хэштеги и геолокации. То есть, когда мы ставим хэштеги это происходит. То есть, человек, если хочет узнать, вот я даже сама так делаю, там, не знаю, ногти Абакан, ищу, вот мне нужно найти мастера, я вот именно так и ищу. Или, не знаю, там, квартира посуточно, ну, вот как-то так. Если вы ставите тематические хэштеги, например, вы пишете, не знаю, о чем, философия какая-нибудь может быть, или политика, или бизнес, или отношения, спорт. Вот такие хэштеги должны присутствовать. Ну, то есть можно города, кстати, ставить, это тоже иногда прокатывает. То есть если вы поставите много городов, возможно, на вас подпишутся какие-то магазины, там, не знаю, какие-то, может, люди из тех городов. Это просто увеличит количество подписчиков. Возможно, это никакого дохода не принесет, потому что другой город, да. Но, тем не менее, количество будет больше. Люди же реально обращают внимание, о, много подписчиков, значит, интересно. Ну и плюс, конечно же, сама обертка профиля, то есть это аватарка и шапочка, ну то есть описание профиля. Это как аннотация у книги, краткое содержание. И человек, заходя в ваш профиль, смотрит на это содержание, и он понимает, хочется ему здесь остаться, будет ему здесь интересно или нет. Вот. Есть еще вопросы? Спасибо, Мария. Я думаю, полезная была информация, да, полученная.